Власне, тут зібралися ті, хто виступає проти створення Міністерства правди, так званого, як його охрестили вже в соцмережах журналісти. Зокрема, ну медіа спільнота України в більшості своїх сьогодні обурена цим фактом, адже вважають, що це спроба ввести цензуру легально таким чином, формально. От ну багато питань до Міністерства правди, до Міністерства інформаційної політики. Власне, зокрема, незрозуміло, навіщо воно буде дублювати функції інших відомств, які вже існують, чи воно буде скорочувати, чи вони будуть скорочувати ні в інших відомствах і передані цьому управлінню цьому міністерству Незрозуміло зрозуміло також навіщо нам створювати апарат чиновників, які ми скорочуємо постійно. Не зрозуміло також, навіщо нам окремі засоби боротьби з російською пропагандою, якщо в нас вже є механізми, якими ми можемо працювати. Окрім того, було в Фейсбуці повідомлення про звіт управління інформаційної політики про те, що вони там займалися тим, що знайшли там стільки екземплярів газет Новоросі, так і інше, виявили, якось зупинили їх розповсюдження. Але друзі, є служба безпеки України, вона займається цими питаннями. Тобто багато питань цих відповіді на ці питання ми не маємо сьогодні. Також дуже багато питань з продо того, чому воно було створено ось так раптово, чому не було якихось громадських слухань, хоча б публічних, яких не. обидно, что сейчас, когда уже, ну, кажется, уже не надо, уже никто никого не должен контролировать, уже никто, как говорится, никому не обязан ничем, можно нормально соблюдать э, принципы демократии, принципы свободы слова, нужно создавать такое министерство. Это абсолютно рудиментарный орган, но это если бы, я не знаю, ну, мы захотели себе какие-то рожки вырастить в честь моды, вот это примерно из той же оперы. Зачем? Министерство иностранных дел есть свое управление, которое занимается при администрации президента свое управление, при СНБО свое управление. Практически, ну Гостелерадио это фактически такой же точно орган. Зачем нам нужен какой-то дополнительная структура, которая будет нас регистрировать? Какой смысл? Сейчас каждый человек может зарегистрировать страничку в интернете объявить, что это интернет-издание, и это нормально, ничего нет стыдного, мы не должны рассказывать, кто может быть журналистом, кто не может. Каждый имеет право. Это и есть, в принципе, демократия. Если хотят создавать это министерство для того, чтобы вести информационную войну, ну, поверьте, в этом плане нам надо, наверное, подумать о том, что страна-агрессор, Россия, поступила в какой-то степени даже умнее. Они создали вот эту концерн гигантский с огромнейшими средствами, назвали его Russia Today, и гонят на Украину, гонят на Европу, гонят на все страны информацию для того, чтобы показать свое видение конфликта. Неправдивое. Ну так сделайте нормальный концерт Украина Today и рассказывайте свою точку зрения. Но не придумывайте министерство. Министерств должно быть меньше, а их становится больше. Когда создаются органы, потом объясняется зачем. Значит, какая-то подстава. Сначала нужно понять, зачем оно, потом что-то делать. Главный закон, как бы телевидения. Второе. Я согласен с теми выступлениями в Фейсбуке, когда, ну, это Сергей Лещенко говорил о том, что цензура и Министерство информполитики совершенно не нужно. Цензура уже привела к тому, что там пресс-служба АТО умалчивает там, о количестве жертв, например, о том, что там творится в АТО мы уже сталкиваемся с тем, что народ -то всей правды не знает. А если еще Министерство информационной политики будет, то мы вообще ничего не будем знать об этом. Потому что он будет контролировать, что говорить, что не говорить. Говорить один человек погиб, два человека погиб, или мы видим, сколько людей сейчас приходят грузом 200. Поэтому, по-моему, это ересь какая-то. Это все напоминает какую-то мультипайдинг с этим Министерством дурацких походов. Также на Фейсбуке можно посмотреть, сейчас круглый стол выложили, Институт медиаправа где объясняет, зачем. Главный месседж о том, чтобы противостоять России. России можно противостоять пропагандистской машине только в ну, реальном, показанном то, что и реально есть в этой жизни и события. Поэтому но я и многие из наших журналистов государственные структуры не, под, не то, что не поддерживают, выступают против создания Министерства информационной политики. Тем более есть пока что есть гостелерадио, есть Национальный совет государственной структуры, делает третью государственную структуру, чтобы контролировать. Я не понимаю такого шага. Тем более есть орган, который должен за этим всем смотреть, это Совет национальной безопасности. Вот это главное, по ну, мне лично не надо. Во-первых, налогоплательщику. Ищу какой-то платить министром информационной политики. Так что наше мое личное мнение это совершенно не нужно. Может быть, я вас удивлю, работая в газете областной рады, областной администрации, многим кажется, что нами руководят. То я хочу сказать, работая здесь, что в принципе вы достаточно свободны. И телерадиокомпания может об этом сказать, что мы, в принципе, достаточно свободны в своей информационной политике. Кроме поздравлений, которые нам присылают, и это вроде как обязательно распоряжение, комиссии и так далее. Но скажу вам, что возвращение во времена цензуры, это не просто шаг назад. Это очень серьезный шаг. Потому что, честно говоря, противостояние СМИ наших, агрессии которые испытывают наши восточные области и э, аннексии Крыма, оно и так было достаточно серьезным. Мне кажется, что если это начинает, будет заангажировано каким-то образом, то это будет только минус нашим СМИ. Не понятно, за какую ответственность будет попробовать керовать и формировать информационный процесс. Он сегодня уже есть, он сегодня есть очень хорошо представленный и Не бачимо по тій кількості засобів масової інформації, наскільки вони сьогодні відкриті, наскільки вони сьогодні щирі і наскільки правду вони пишуть. Розуміло, що влада ніколи не любила цієї правди абсолютно 100% більше, колись менше, колись взагалі не любила. Але ми правильно робимо, що ми відсуємо своє право говорити правду і не піддаватися ні під яку цензуру. Ну, давайте собі полезнемо, так? Чому не вийшло зробити з Україною Росію? Саме тому, що у нас залишались незалежні засоби масової інформації. Як не нагинав Янкович, як там Ларін Шаталов не намагався під себе підім'яти, в цього не вийшло. Якщо вона думає, що створенням якогось міністерства, будь-якого контролюючого органу, їм вдасться це зробити те, що не вдалося Януковича, вони глибоко помиляються. Тому я думаю, що покричати гетьма, в принципі, можна. Хоча б, ну, скажімо так, намаганням знищити незалежність наших засобів масової інформації. electric Han Hanba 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 Hanba.